Приют занимается только исключительно бездомными животными. Попадают и кошки, и собаки, то есть, ну, по-разному, на самом деле. По-разному и по-разному, насколько мы можем их принять. Потому что, как правило, приют всегда переполнен. Вот, то есть... У нас уже есть целый список животных, которых мы собираемся забрать да, с улиц города. То есть, как только у нас кого-то забирают, у нас освобождается вольер, мы забираем кого-то очередного. Все, кто забирает у нас животных, они подписывают с нами такой небольшой договор, вот, оставляя все свои данные, включая адрес. И, конечно же, все собаки, которые отдаются в возрасте таком, когда мы их, например, не смогли еще простерилизовать, они стерилизуются в дальнейшем так, так же нами, то есть за наш счет. Есть такие животные, есть такие собаки, которых люди конкретно э, обращаются не в ракурсе, а заберите в приют, потому что она там нам мешает, да, а э, вот у нас живет собачка во дворе, вот мы ее все любим, кормим, она там наша любимица всего двора, э, но надо бы ее, конечно, простерилизовать, потому что, ну, чтобы, соответственно, не было приплода. Ну, в таких случаях, конечно, мы только стерилизуем, вакцинируем, обрабатываем и э, под кураторство жителей выпускаем обратно в ареал обитания. У нас вот. есть ветеринар, он наш волонтер, вот, то есть он безоплатно лечит наших животных, ну, естественно, мы там платим там за медикаменты, да, там за прививки и так далее, естественно. Вот, и он как бы ведет всех наших животных. Собак около 35-40, вот, Ой, готов до 50. Доказать, что собака была отравлена, в принципе, да, можно. Но, э, как вам объяснить, как нам когда-то сказали, что для того, чтобы человека привлечь к ответственности за отравление, э, ну, да, надо его поймать за руку очень мало собак выживает после отравления. Это либо если собака съела очень мало отравы, либо очень-очень быстро ее доправили в ветеринарку. Но даже так не всегда удается спасти. Ну, вколоть препараты, но, как показывает практика, этого никто не может сделать. Поэтому, ну, я по крайней мере еще пока не видела, что кто-то из звонящих э, после того, как я ему говорю, что надо вколоть там столько-то ампул того-то, сколько-то, то сразу начинается нет, а вдруг он, вдруг она бешеная, поэтому у нее слюна течет. Я говорю, конечно, обязательно. Э, честно, первое, что я бы посоветовал, то ввести ветеринарку это самый ну, мудрый, самый действенный способ спасти собаку, потому что ветеринар может оказать квалифицированную помощь. Собаки, которые попадают сюда, то им только можно позавидовать, потому что собаки здесь любленные, коханные. Есть у нас собаки, которые забраны были с улицы, потому что они кого-то покусали. Я с этими собаками могу валяться, тягать их за ноги, за руки, за морду и делать все, что мне угодно, да, обрабатывать прививать без каких-то ну, подручных средств, скажем так, да, то есть Абсолютно адекватные собаки. Любая собака, когда видит, что ей ничего не угрожает и все в порядке, она всегда будет адекватная. Ни одна собака еще никого просто так не кусала, чтобы мне кто не говорил. Я не говорю, что всегда человек виноват в том, что его укусили. Нет, не в этом дело. Дело в том, что у всего есть своя причина. Есть просто ситуации, в которых, ну, просто лучше не подходить. Вот и все.